Liverpool to Portsmouth, yeah, that chorus got the crowd screaming. Здесь на ППРе, блядь. Здесь сколько грязи на. Остановили нас. Пиздец, нахуй. Все засыпано, вся отметка, блядь. Ну, оттуда сверху все сбрасываем, блядь. Тоже все нахуй. Пиздец полный. Прошло. Зон. Уже маленько здесь убрали, блядь. Опять микрофон снимаешь. Да, потом в историю войдет. А меня никто не узнает, блядь. Знает, нахуй. Андрюха, улыбочку. Пиздец. Покажите мастера, где он ебашит, нахуй.
Ебать, только грязь еще нахуй не было. Пиздос, блядь. Вторая фаза тоже засыпала все нахуй. Второй день ремонта. Приехал трактор. Нихуя не пропал. Вот и Прохор хуярит, блядь. Сегодня он без маски, его можно узнать. Трактор нахуячил, блядь. Выгребает. Вот заборником. Свечки не срезали нихуя, блядь. Ее в центре будет нагребать. Здорово, пацаны! У меня канал хуй. Как это называется? Для друзей. Вообще не проплавили. Слушай, блядь, утра не было. О, ну утра же помнишь, как проплавляли-то, ебать? Вообще нахуй. Что это было? Ну. Что это нахуй? А матик нахуй надо видать. Нахуй тебе. Ну тут он ровно смотря такой. Что не этих там. Не таких. Меня в кадр не дам. Лет через 10 посмотрим. Где сидели, блядь?
конечно, делаем. Сейчас подойдешь нам. Мать, ну дайте. Я вот сейчас убьется, поэтому давай без зана. Надо знать, надо что-то, блядь, Может, руки какие-нибудь Да подложить? вот надо было изначально какой-нибудь лист бросить там. Вот там. Он сейчас ты его хуй это. Хуй ты что сейчас делаешь, блядь, надо. Ну вон заебать, иди, блядь. Да он их раздавил бы нахуй. Ну или кто-то раздавил бы эту залупу. Да он раздавил бы нахуй. Нет. Ебать. Видишь, какая залупа нахуй. Порвался, что ли? Давай. Порвется нахуй. Бросайте нахуй, сейчас любим придет, пускай вытаскивает там. Серег, а бросай его нахуй сейчас. Серый молодец, блядь. Покажи им письку всем. Нихуя у тебя пиписька, блядь. Да, он нахуй. Да эту хуйню. Нет, так не оставляй, продавец нахуй. Серый, роняй его нахуй. Футболку делаем, пойдем пожмем. Пойдем. Положили плиты. Маленько осталось загребсти. Так. Две плиты осталось на пол положить.
вот эта хуета лежала в 12 труботечке загнутая, которая. Она мешала, блядь.